Всем большой-большой привет! С вами Регина, и вы на канале о вязании. Я продолжаю публиковать свою вязальную библиотеку. На очереди у нас журнал Валя-Валентина номер 9 2008 года. Сегодня будем его листать без слов и разговоров. Ну а фотографии по этому журналу я оставлю в группе ВКонтакте. Видео также продублирую на Дзене. Друзья мои, подписывайтесь. Приятного просмотра!